что, ребята, кажется, у меня есть шанс. За девушкой нужно ухаживать, в прямом смысле этого слова. Поэтому мы здесь поставим тазик, это ванночка для ног. А чтобы не остыло, накроем пледом. А на столе разложим монополию. Это, между прочим, любимая Викина игра. Шампанское. Монополия! На этот раз я первая хожу. Тихо! Тихо, ты чего? Что это? Вика, это же... Это ванночка для ног. Ты что ли? Я не хотел, это ванна для ног. Вот шампанское. Нафига ты это сделал? Я говорю, я думал, что это ванна для ног. Ты, кстати... На тебе ванночка для ног. Вот так, мужики. Хотел сделать доброе дело, а получилось все как всегда. Как всегда, шляпа. Зато от чистого сердца.